Чистое небо, видимость идеальная. Пассажиры идут на посадку в самолеты. Из аэропорта Якутска суда вылетают один за одним. Почти неделю из-за дыма от лесных пожаров, а затем из-за тумана аэрогавань работала с перебоями. Авиация противопожарной группировки также начала вылеты на борьбу со стихией. В Якутии работают специалисты авиасохраны со всей страны. Сегодня на контроле 156 пожаров находится. Если говорить об установке, прошли по ряду районов небольшие значительные осадки, которые помогли нам в конечном итоге поднять авиацию. За один рейс воздушный танкер сбрасывает на пожар 40 тонн воды. Для более точного слива судно пикирует на горящий лес. Тем временем вертолетная группа Минобороны доставляет силы лесной охраны на очаги пожаров. Добраться туда наземным транспортом почти невозможно. В основном стихия бушует в отдаленных и труднодоступных территориях. Провели мониторинг территории, определили, где появились новые очаги пожара и перебросили в непосредственную близость к этим очагам пожара лесоохранные группы. Задача выполнена в полном объеме на сегодняшний день. Сегодня в Якутск прибыл самолет МЧС Б-200. Он тушит пожар в 60 километрах от города. Вскоре группировка пополнится еще 2 бортами Б-200. Также в Якутии работает самый большой в мире вертолет Ми-26. Он способен взять на борт 20 тонн груза. Судно проводит облет Намского и Усть-Алданского районов. Неделю назад пожар подошел к селу Фрунзе. Была объявлена эвакуация населения. На место были стянуты подразделения оперативных ведомств. Селу удалось отстоять. Накануне в Якутии сняли угрозы для таежных населенных пунктов. Все меньше и меньше красных пятен на карте, означающих активную зону горения. Поэтому еще немножечко, и мы непременно победим. Глава региона Айсан Николаев вместе с сотрудниками авиалесохраны и МЧС осматривают еще один спасенный населенный пункт. Огонь остановили на подступах к селу Балыктах. Около недели назад в этом месте огонь подошел на опасное расстояние к населенному пункту. Для того, чтобы стихия не перекинулась на жилые дома, люди расчистили противопожарный разрыв, увеличили вот это расстояние между лесом и жилыми домами до 100 метров. Местные жители расчищают территорию вокруг села. Обычной опашки оказалось недостаточно. 7 августа во время урагана в селе Бяськуель огонь от горящего леса перекинулся на жилые дома. Эти меры позволят не повторить опасную ситуацию. Ситуация у нас чрезвычайная. Я уверен, что вот именно такие меры позволят нам как раз населенные пункты в будущем защитить надежно от лесных пожаров. Ну и, конечно, я уверен, что вот эти уже территории, они не будут просто так оставаться. Уже можно здесь сделать общественное пространство, начиная от дорожек для прогулок населения, заканчивая уже спортивными площадками. В окрестностях населенного пункта стихия продолжает бушевать. Огонь взяли в кольцо противопожарных рвов. Вертолет Ми-26 тушит пожары с помощью водосливного устройства. Воду набирают из реки Лена. Силы противопожарной группировки наращиваются. Подмога лесной охране продолжает прибывать. Это немножечко такая цифра, не означающая, что вот все, огонь прошел и ничего нет, леса нет, зверей нет, все умерло. Там трава сгорела в основном. Так, вот Юрий Трутнев, полпред президента, да, на Дальнем Востоке. Трутнев, и это самое, он, прилетев сюда на газпромском джете Falcon 900 EX, в общем, тут это самое заявил, вот слышали, да, что я сейчас сказал? Трава, оказывается, горела. И в Якутии очень общественность поднялась и это самое, очень возмущена такими словами полпреда. И, в общем, здесь он еще пошел обвинять СМИ от драматизации ситуации, что, оказывается, горят не миллионы гектаров, а какие-то десятки тысяч. А перед совещанием у Путина лес так вообще чуть ли не потушился. Площадь резко уменьшилась в 5 раз, представьте себе, да. И вот тут журналисты позвонили в МЧС, и на 17 августа в республике ведутся тушение лесных пожаров на площади 1,4 миллиона гектаров. Сам глава у нас говорит, что все под контролем. Совещание было Путина вот недавно, и мэр там Якутска Григорьев докладывает, что ничего не надо, у нас все есть, мы всем обеспечены. А сам просит там в социальных сетях или его там администрация с мэрии просит продукты питания бросит, спецодежду бросит. И говорят, мы всем обеспечены. Солдат кормят местные жители, военных. Местные жители, своего пайка нет у них. Техника ломается, своих этих нету, по-моему. Местные тут кузнецы ремонтируют. Погиб человек, тракторист на пожаре, светлая память, герой погиб один. И это говорят, что трава, что ли, это самое, здесь это
Когда все лето, тут почти 3 месяца почти, все горело, все дымилось. Это травка, что ли, горела, что ли, здесь? Это что за слова такие? Это, или что, нас вообще в счет, что ли, не ставить здесь? Якутию полностью, и людей тоже. Что хотим, то и творим, что ли? Так вот, 30 домов почти сгорело, около 40 домов, 30 с чем-то говорят там. Около 40 домов сгорело, имущество сгорело, сколько людей остались без крова. И сейчас дома новые будут строить. И что это, трава, что ли, сгорела? Что он говорит-то? Сколько в аэропорту было вот уже отмененных рейсов было. Это же по всей России дым пошел. Они разве это не видят? Знаешь же все, правильно? До Екатеринбурга почти дошел этот дым. Мы еще вопрос задали Зиничеву, дойдет ли дым до Москвы. Он сказал, что если не потушим, дойдет. Его слова записаны есть тоже. Вот вы посмотрите, что вот товарищи-то натворили-то. Людям бы пора бы проснуться и это подавать на такие дела в суд, и в Страсбурге суд, и всякие вот суды есть, что это самое, на вред здоровью, на вот такие эти какие-то нарушения, может, и вот то, что сгорело, очень много здесь. И в аварии туда в Горном тоже семья разбилась с детьми прямо на дороге тоже. Это же жертвы тоже, это пожары, это от дыма. Они то, что не видели, они свернули не туда и на обочину потом. Столько есть видео верховых пожаров, вот покажите Трутневу тоже, и Путину тоже. Сколько там вот было, то есть пожар подходил к селам, сколько в населенных пунктах подходил, очень много там, в районах там и вообще там по 14 сел были под угрозой даже это самое. К нефтебазе подходило, сколько было там фактов этих покрышек, поджогов всяких разных там видео, где они расследовались, нет? Ни одного дела, по-моему, даже они не подняли, там ничего до конца довели или нет, что там было. И потом, что еще у нас было? Ленские столбы, блин, горели. Вот все лето почти тоже. Ди Каприо тоже вот этот, как бы дошло. И тоже вот глава отказался от помощи. Привозил этого, блин, непонятного какого-то гея на передержке, и этого Соловьева потом это сам использовал. И вот это что такое, блин? И потом власть говорит, что это все власть, смотрите, что они, как изворачиваются, как змеи изворачиваются. Путин хороший, а остальные все они вот начинаются там изворачиваться, лишь бы это самое, извернуться хорошо, как змеи вот так. И никто не виноват, народ, оказывается, виноват, и еще виноваты там это самое. И грозы виноваты, еще кто-то виноват, и природа. А кто сейчас пожары тушит? Думаете, это самое, они же вообще не справились. Природа только начала сейчас, вот дождями это самое, спасать это. А почти 2,5 месяца сидели тут в дыму, блин, все. Не смогли ничего спасти, ничего они не смогли сделать, понимаете? Когда и заранее мы говорили, военные нужны, и это нужно, и то нужно, и вот в конце это прилетели все, там и Трутнев прилетел, и Зинчев прилетели все. И еще и говорят, трава там сгорела, начинают там это самое, занижать опять тоже там. Это что-то вообще из это самое, из мира фантастики какой-то там. Ребята уезжают на вертолет. Отправляем их. Грустно. Все друг к другу привыкли уже за эти пожары. Но пожароопасный сезон заканчивается. К счастью, конечно, заканчивается. Наконец-то одолели пожары, взяли под контроль. Будем ждать вертолет. Он должен в 12 часов вылететь. У парней на глазах грусть, слезы. Особенно у Валерки. Может. Не-не, вот сюда пускай садится головой, правильно? Правильно говорю? И ему и высоты хватит. А вот эту кучу он не зацепит ли тут?